Я думаю, основная причина это то, что у нас в зоне буквально, наверное, 2-3 команды, которые вот соответствуют уровню финала. И вот таких вот игр, мое мнение, очень мало. Это же Дюш 15 и вчера «Болонь» они, у них, и чемпионат Киева, ну, там несколько команд действительно серьезного уровня. Э и чемпионат Украины, у них больше может быть таких игр, где на встречных курсах, где ну, очень высокая интенсивность игры. И может быть ребята ну, не привыкли может играть с такой интенсивностью. Может быть вот здесь вот где-то и сказалось вот это где-то отсутствие опыта, и э мало очень таких игр. Вот это, наверное, по горячим следам, наверное, такая одна из основных причин. Хотя игра, конечно же, она интересна для болельщиков. И красная карточка, и пенальти, и голы были, то есть на встречных курсах борьба была. То есть в этом плане. Ну, у нас был момент при счете 2-2, когда с трех метров мы должны были забивать. Может быть, она все перевернулась, а так оборотка получили третий. Так. Ну, еще будем готовиться. Через эти игры мы стараемся готовить футболистов, спортсменов. Поэтому поражение нас закаляет, указывает на ошибки. Чему не нужно стремиться добавлять, поэтому все нормально. Спасибо.